При монтаже окон особое внимание следует уделять гидро- и пароизоляции монтажного шва. Дело в том, что обычная монтажная пена выполняет только функции тепла и звукоизолятора и обладает очень низкой стойкостью к ультрафиолету и атмосферным осадкам. Для того, чтобы защитить монтажный шов, необходимо использовать контур гидроизоляции снаружи и контур пароизоляции изнутри оконного блока. Для того, чтобы атмосферная влага не попадала внутрь монтажного шва и влажный воздух из помещения не попадал в монтажный шов. Пена будет хорошо работать тогда, когда будет сухой. Поэтому общее правило такое. Изнутри герметичнее, чем снаружи. Материалы для выполнения изоляции монтажного шва достаточно дорогостоящие. Для гидроизоляции монтажного шва снаружи используется предварительно сжатая уплотнительная лента, которая по виду напоминает обычный поролон. При обжатии она не пропускает атмосферную влагу внутрь монтажного шва, но позволяет влажному пару, накопившемуся в монтажном шве, потихоньку выходить наружу. Изнутри помещения используются различные изоляционные ленты. Если вы собираетесь выполнять откос окна сухим методом, с помощью пластиковых панелей, к примеру, можно использовать ленту на фольгированной основе. Если же вы будете использовать отделку мокрым способом, нужно использовать ленту на армотканевой основе, на которую хорошо ляжет штукатурный состав. Такая лента с одной стороны крепится к оконному блоку, с другой стороны есть специальный бутиловый клеящий слой, позволяющий закрепить эту ленту к внутренней поверхности откоса. Затем такой откос можно будет легко оштукатурить. Если после установки окон необходимо выполнить наружную отделку фасадов, тут не обойтись без специальных профилей примыкания, поставляемых разработчиками фасадной системы утепления. Если отказаться от использования этих профилей, через несколько сезонов узел примыкания обязательно раскрошится.